Всем привет! Сегодня мы будем играть с моей подругой. Привет, Марина МК. И мы будем играть построить лодку. Да. Привет. Ой, боже. Я тут немножечко. Всем привет всем. Окей, мы пошли строить лодку. Пошли. Пошли строить лодку. Мы в команде, да, вот. Мы в команде, привет. Да, привет, привет, привет. Привет. Да, мы строим. Господи, мне это будет сложно, потому что я играю на планшете. Окей. Господи, нет. Что-то такое мы построим, что-то... Господи, нет. Опять не так. Ладно, окей. Что-то более укрытное. Потому что не надо... я советую вообще деревянные вообще ничего не строить, потому что они не прочные, короче, да. Они не прочные и все остальное. Короче, ладно. Мы будем делать укрытие. Так, ладно. Она там сделала. Вот. О, господи, боже. Ладно. Окей, давайте возьмем. Подождите. Ну ладно, у меня их нет, что ли? Окей. Ты. Окей, я так сразу, я их потеряла. Я их потеряла, окей. Я буду пока этим смотреть, я их потеряла, которые вот эти ты возьми. О, господи. Я не понимаю, что она пишет. И тут они что-то не пропускать иногда. Все такое, да. Да, понятно, окей. О, господи. Это она сделала? Это она сделала. Это она сделала? Да, это она делает, окей. Вот, у меня эти... окей. Господи. Давай еще вот тут вот немножечко дорожечку проводим. О, господи. Так, ладно. Делаем так дорожечку. Это она писала? Да. Окей. Ща, подожди. Я тут немножечко. Господи. О, господи. Ладно, окей. Теперь вот так. Я хочу тут продлить, потому что, чтобы тут красивенько вот так вот были. Господи, боже ты мой. О, господи. Это она сделала. Зачем, боже? О, господи. Так, ладно. Поставим так. Зачем она эту штуку? Не надо. Не надо. Не надо эту штуку. Не надо эту штуку. Не надо эту штуку. Вот эту вот не надо. Вот эту не надо штуку. Вот эту. Я не забыла, как это называется, поэтому я... Спасибо. Все, молодец. Потому что тогда мы пойдем как бы... Да. Чье? Это мое было. О, господи. Ша, я тут дострою. Господи. Господи. Мы строим. Так, ну тут как бы мы что-то рисуем вроде бы. Что-то мы рисуем, что-то не рисуем. Ладно, я пока стульчики поставлю мои. Подожди, стульчики наверху. Стоп.
Стульчики наверху. Так, окей. Вот сюда вот ставим стульчики. Вот так вот. Все, мы сели. А почему она села? А, вот все. Я думала, она сесть не может. Эй. Так, ладно, окей. О, да. Да. Давай факелы. Факелы поставим. Факелы. У меня факелов этих 10. Поэтому мы можем тут все расставить факелами. Все вообще. Все. Поехали. Окей. Мы поехали. Ей! Вот такая у нас лодочка получилась, да. Такая вот у нас лодочка получилась. Такая вот. Мы едем. И встречают преграды. Нет! Нашу лодочку будут разламывать. Ну ничего. Ей. Так, окей. Мы едем. О, господи. Главное не прыгать, а то если какой-то человек прыгнет, то мы будем просто мы упадем в воду. Это ведь вода, как бы, ну да, мы на воде едем. Подписывайтесь на ее. Подписывайтесь на меня. Да, подписывайтесь на канал. Давай, сейчас он напишет на какой. Подписывайтесь на канал Сюрпризатор Плейс ТВ Лов. И на нее канал, у нее шоу Марии 55. 55, то есть. Господи, только не это. Господи, Господи. О, господи, нет, нашу лодку, нашу лодку вроде не раздабаивают, боже ты мой. Как страшно, да, ой, очень страшно. Да, очень страшно. Но пока мы едем. Пока мы все-таки едем. Где факелы такие крутые. Очень. Ну да, очень. Не надо писать. Ну, пока нашу лодочку не очень раздабавывают, но все-таки что-то, да, раздабавывают, да. О, нет! О, господи, мы почти уже погибли. Да. Это очень. Антарктические, да, у нас такие блоки. О, господи, опять. Нет! О, нет! Она как? Нет!
Я пока жива, но она погибла. Печалька. Ну, может, мне сейчас брохнуться. О, нет, только не эта карта, ребят, все. Мне конец просто... Ну, я прыгаю, потому что нет смысла. Я просто сейчас погибну. 100%. Вот я сейчас... Вот все. Ну, 100% я бы погибла. Ну, ребят, на этом все. Всем пока-пока.